Все это называется зима. В ней мелкий дождь ноктюрным, монотонным звучит опять в сознании полусонном, туманном и сыром, как ночь сама. А в лабиринтах тайных троп ума мысль движется не скоро, осторожно. Здесь нет снегов, метели невозможны, хоть это называется зима. Да, это называется зима. В ней, вопреки стремлению к дальним странам, окутаны сгустившимся туманом аэропорты, рельсы и дома. А ночь и нелюдима, и нема, черед бессонниц в ней бескрайне долог, как тучи серый обширный полог, который называется зима. Ведь это называется зима, поскольку снег, что с неба не спустился, как иней на висках засеребрился, и чувств сметенных странно кутерьма. Написанными жаждут быть тома, томящих странствий напряженной мысли, а рой сомнений, что над всем нависли, он тоже называется зима. Пусть так и называется зима, застылость духа, чувств оцепенения, всех шестеренок скрежеты и трения, и обновлений горькая тюрьма. Зимою переполнена с ума, но вмиг, уже начертанной весною, дух озарит, цветущий новизною, все то, что не назвать уже зима. Все было так. Ни на один порог не допустили их в ночном селении. Да, в первозданной простоте творения судил свершиться главной тайне Бог. И сквозь незримое дрожание век весь небосвод, вершением этим внемля, смотрел в надежде и любви на землю, где в этот миг рождался человек. Безбрежности пространства ни о чем не сожалея, свет звезды струился. В нем Дух Святой к младенцу устремился, чтоб озарить его своим лучом. Верховных сил сияющий чертог вершил закон свой, высший, непреложный. Весь мир то безмятежный, то тревожный затих, чтоб на земле родился Бог. Вот ночь опустилась на мир, как всегда, но свет лучезарный на небе расцвел, и кто-то подумал, звезда как звезда, а кто-то познал, что в наш мир он пришел. Младенец лежал, а вокруг головы сияние струилось всесветным венцом. И долго стояли в молчании волхвы, поняв все внушенное миру Творцом. Иссякли все звуки, застыла вода, весь свет лучезарный впитала в себя сиявшая с неба безмолвно звезда, надеясь и веря, скорбя и любя. Все боли от мира она отвела. Замолкли столетия, затихли года. И мрак рассекая, младенца чела лучом, как рукою, коснулась звезда.